Здравствуйте, меня зовут Даниэль Дия, мне 11 лет. Сегодня я вам расскажу басню Ивана Андреевича Крылова «Волк и кот». Волк из лесу в деревню забежал, не в гости, но живот спасая. За шкуру он свою дрожал, охотники за ним гнались и гончих стая. Он рад бы в первые тут шмыкнуть ворота, да то лишь горе, что все ворота на запоре. Вот видит волк мой на заборе кота и молит: «Васенька, мой друг, скажи скорее, кто здесь из мужичков добрее, чтобы укрыть меня от злых моих врагов?» Ты слышишь лай собак и страшный звук рогов? Все это ведь за мной. Простишь скорее Степана, мужик придобрый он, кот Васька говорит. То так, да у него я ободрал барана. Ну, попытайся ж у Демьяна. Боюсь, что на меня и он сердит. Я у него унес козленка. Бедишь, вон там живет Трофим. К Трофиму? Нет, боюсь, и встретиться я с ним. Он на меня с весны грозится за ягненка. Ну, плохо ж, ну авось тебя укроет Клим. Эх, Вася, у него зарезал я теленка. Что вижу, кум, ты всем в деревне насолил, сказал тут Васька волку. Какую ж ты защиту здесь себе сулил? Нет, в наших мужичках не столько мало толку, чтобы на свою беду они тебя спасли. И право, сам себя вини. Что ты посеял, то и жни.